С початку сбору актовой зале. Выхованцам школы-интерната демонструются мультфильмы об основах безопасной жизнедеятельности. Потом для детей проводятся викторина аналогичной тематики. Заправленные отказы – символичные подарунки. Мероприемство находится в протяг на школьном стадионе. Хлопчики и девчонки отримают махчимость отчуть а себе с оправданными выртовальниками. Удельники конкурсу на худкость сбивают кегли напором воды. Охотные а пронаются у пожарной спецодельня. Очень приятно, что сегодня нам благоприятствовала погода, потому что детям очень нравятся активные формы работы. Мало того, что эти активные формы работы как бы вовлекают их в игру, то кроме этого еще получается, что они еще в активной форме учатся безопасности жизнедеятельности. Ну и, конечно же, это важно и для, как для детей, для, для тех педагогов, которым мы помогаем, для того, чтобы им тоже было легче обучать свое подрастающее поколение во избежание каких-то чрезвычайных ситуаций. Профилактики шмат не бывает, кажут в Формы тут могут быть разными, але важно уличивать. Чем больше недоступные, тем больше эффективные. На протяжении уже многих лет это является одним из приоритетов, можно сказать, даже главным приоритетом в нашей работе. Профилактика среди подрастающего поколения. Обучение ребят основа безопасности стильности дает положительные результаты. В будущем эти ребята, уже освоив азы, смогут спокойно вести свою жизнь. Чувствую себя уверенным. Некольких годин со встречи пролетели мгненно. Особливо захопление выкликали лабрадоры, яких заденчиваются для пошук людей в завалах. Про собак детей текавило литерально все, да и питанию питаний так само хапало. Тому можно уповедь наказать. Организаторами мы это достигнуто, А уступами об мероприемстве у Хованцевого интерната обовязково будут сопровождаться узгадыванием правил беспечных поводин. Сейчас только